За четыре погубленных жизни три года тюрьмы водители «Лексуса», который летом 2009-го на пешеходном переходе в Черновцах насмерть сбил женщину с тремя детьми уже на свободе. Несмотря на то, что суды и первые инстанции и апелляционные постановили 10 лет за решеткой. Почему же так быстро отпустили водителя-убийцу? Репортаж Алены Центилы. Четвертый год он снова и снова приходит на кладбище и каждый раз приносит с собой эти рисунки. Последний подарок детей ко дню рождения. Каждый вечер мы приезжаем сюда. Каждый день мы их вспоминаем, вспоминаем, какие они у нас были. Мы страдать будем всю жизнь уже. Это невозможно забыть. 31 июля 2009-го Маша и Миша отправились в гости к тете в Черновцы. Вместе с ней и двоюродным братом вышли в магазин. По дороге на пешеходном переходе всех четверых сбил «Лексус». Как установила следствие, водитель был пьян. Уровень алкоголя в его крови составлял 3,7 промилле. Значительно превысил скорость и даже не пытался тормозить. Мальчики 9-13 и лет погибли на месте. Женщина и 12-летняя девочка умерли в больнице. Судебный процесс длился почти полгода. Водителя лексуса признали виновным. Вы знаете, вы 10 років позбавлення волі з позбавленого права керувати транспортными засобами на три роки. Максимальный срок по данной статье родные погибших посчитали это слабым наказанием за жизни четырех человек. Вы знаете, физическую травму можно залечить, можно забыть, а душа у нас остается на все життя. И паче такая. У меня забрали двое детей, самое дорогое, что у меня есть. Родную сестру и племянника. Это почти вся моя рода. Но прошло чуть больше трех лет, и водитель лексуса вышел на свободу. Василий Ватаман, который в той аварии потерял жену и сына, возмущен. Он уже практически имеет право сидеть за руль. Три года прошло, и пожалуйста, и дальше будет убивать людей по трассе. Заменить оставшиеся семь лет тюрьмы на два года исправительных работ для Сергея Заплаценского постановил Кагарлыкский суд Киевской области. Судья Татьяна Иванюта по телефону рассказала, все по закону. Треть срока заключенный отбыл, трудовой дисциплины не нарушал. К тому же он болен. Він дійсно перебуває на стаціонарному лікуванні до церківському протитуберкульозному диспансері і утримувач в колонії хворого на туберкульоз. Це будуть, ви знаєте, це будуть засуджені, всі перехворіють. В прокуратуре Киевской области заверили, такое решение считают законными, оспаривать не собираются. Но родственники намерены любой ценой добиваться, чтобы виновный в смертях самых дорогих людей снова оказался за решеткой. Сейчас они собирают документы для обращения в Генпрокуратуру. За каждую получается, человеческую смерть у нас сидел меньше года. Алена Центило, Максим Соколик. подробности телеканал Интер.